славный осенний денек папа отправился в лес. Папа приехал на свое любимое место. Кар, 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 кар. Привет, ворона! Кар. Эх, красота! Грибов было видимо-невидимо. О, вот это да! Эх, вылезай, красавчик, давай! Эх, здорово! Вот это улов! Кар, Пора кар, собираться домой. кар, кар, Поехали. Кар, кар. Это была хорошая охота, подумал папа. А в это время дома Смотри, дорогая, что я тебе принес? Ой-ой-ой-ой-ой, ты мой добытчик. а суп все-таки получился.